Синопред-экстракт лікує нежить, а не маскує симптомы. Обирай доведену ефективність Синопред-экстракт. Терміново Путін чергове показав, як бачить закінчення війни в Україні. Реакція Трампа шокує та що відбувається нині на полі бою про це та не тільки традиційно. Сьогодні говоримо з Романом Світаном. Пан Романа раді вас вітати. Дякую, що знайшли час всім здоров'я і перед тим, як почати. Ми традиційно звертаємося наш з вами аудиторією. Друзі, одразу ставте цьому відео лайк для просування аналітики Романа Світана в період інформаційної війни з Кремлем. Це дуже важливо. Також напишіть, що ви думаєте щодо тих тем, які ми будемо проговорювати в нас. Думаючи аудиторія. ми це знаємо, і лише так з вашою підтримкою. аналітика Романа Світана буде частіше з'являтися, зокрема і в вашому ютубі. Пан Романе, починаємо з того, що напередодні ми мали масований ракетний обстріл, комбінований з застосуванням. Різних ракет балістики шахедів, граній та інших дронів за попередню інформацію маємо вже 19 загиблих. В Києві 26 з 31 ракети протиповітряна оборона збила. Пан Романе, що тут можете сказати? Архітектура обстрілу, яка на вашу думку, що ви тут побачили, бо дійсно і балістика і. Х-101 и Герани летели, то тут, тут вам слово и ваша аналитика. Ну, исходя из количества предположительно произведенных дронов и используемых, скорее всего, россияне готовят еще несколько волн а, а, ударов. То есть надо быть предельно аккуратным в ближайшие несколько дней. У них, в принципе, на несколько волн только дронов есть еще так по 500, по 600 дронов за одну волну, плюс добавят ракеты, Паша. и не все самолеты были подняты в воздух, уже экипированные под сброс ракет, и не отстрелялись, не отстрелялись калибрами россияне, то есть вчера, по крайней мере, потому надо быть сегодня, быть предельно осторожным, завтра, послезавтра, так как возможность такая есть. То есть еще повторных атак, как таковых атаки террористические в чистом виде, то есть удары по гражданскому населению, по местам компактного проживания мирных жителей и по инфраструктуре, то есть чисто в виде терроризм геноцидного уровня. Работа ПВО нашей была на высоком уровне, молодцы, отработали хорошо, но общее количество средств, общее количество целей российских, конечно, довольно-таки большое. То есть для того, чтобы их полностью под 100% перехватывать, У нас поки не плотность ПВО, пиво, яку зараз питаються з допомогою наших партнерів збільшити, нову тим, менше, прохождение було. Ми потеряли до э, два десятка жизнь наших э, граждан, деток наших тут, пан Роман, абсолютно з вами згодні, друзі. Не забувайте конвертувати своє своє злість в донат тим фондам, яким ви довіряєте тут. Пане Романе, треба додати, що в Камва напередодні запевнили, що наслідок обстрілу в столиці вперше пошкоджено всі райони міста, і також напередодні в МЗ запевнило, що Україна офіційно закликає партнерів надати далекобійні ракети для ударів по Росії. Пане Романе, в продовженні цієї теми напередодні також з'явилася інформація про те, що вночі РФ нібито вдарила ракетами по заводу Байрактар в Києві. Пане Романе, що вам відомо про це? Наскільки? З того, що ми можемо звичайно говорити публічно, могли росіяни вдарити і тут цікава реакція Туреччини, яка може бути, якщо дійсно такий факт був, і тут вашу аналітику хотілося б почути ну, перше своїми надаємо ракети. для того, щоб не з притягнутою рукою по партнерам і випрашувати ракети для зеркального а тільки так можна зупинити російську балістику, тільки зіркальними ударами по Москві. Вариантов других на данный момент нет, так как достаточного количества патриотов или противобаллистических зенитно ракетных комплексов нам никто не предоставит. Поэтому свое надо иметь. А выпрашивать у наших партнеров ракеты, ну, дадут они их несколько, аж не решит вопрос, аж не дадут сотни, а надо сотни ракет для того, чтобы проломить российскую ПВО. Поэтому это основная, то есть вот это основная проблема. А то, то что дадут, понятно, дадут. Пане Романе, от давайте про так званий Путінський мир більш детально поговоримо, бо напередодні мали ми заяву від прем'єра Британії Стармера про те, що Путін вбиває дітей, вбиває цивільних людей та руйнує надії на мир. Вочевидь, для нас тут пан Романе, для нашої з вами доторі новини в цьому немає. Але чи є новина після? Обстріл, який був напередодні для Трампа, або Трамп нібито говорить про певну угоду між США, Україною Росією, про певні зустрічі між Зеленським, Путіним Трампом будь-які формати. Але чи є новина після обстрілу для Трампа, чи коректно говорити про певну зміну риторику? І що ви тут думаєте? Да Трамп э, вообще-то виновен в, это, в этом обстреле. Его могло и не быть, так как били в основном по гражданским целям. Да завод Байрактар попал под раздачу. Почему? Потому что, во-первых, построен в Киеве. Ну надо было бы подумать строить завод в 500 километров от линии границы, если до него могут достать, так как минимум баллистика как максимум достаточно большое количество, допустим, дронов. И надо было убирать его чуть западнее, хотя бы за 500-километровую зону. Надо было сразу соображать. То есть основные боевые радиусы ракет Искандера того же 500 километров. Хотя бы обезопасить от Искандера, от КМ-23, но тем не менее, маем-то шумаем называется. А Трамп виновен в этом, потому что как раз удары по гражданской инфраструктуре они с одной стороны, чтобы для понимания процесса, они с точки зрения военной, они же безрезультативны для ведения боевых действий. Это только если есть террористическая задача выдавить и надавить на общество, надавить на гражданское население, только тогда они запускаются, но то когда это происходит, тогда, когда идут какие-то контакты, то есть когда открывается какой-то переговорный кластер, и там вываливает террористы свои требования, убивая заложников, чтобы эти требования противоборствующая сторона выполнила. Путин выбирает определенные цели, чтобы нанести удар, особенно вот удар, который был по эм, в пятиэтажке, то есть которая сложилась практически до, до нуля. Это же не одна ж ракета зашла. То есть они конкретно определили определенную цель и нанесли ее с целью как раз террористической атаки. Единственная панацея имеется в виду, единственный механизм, как остановить эти удары, бить в ответ. Бить в ответ по Москве, конкретно по Кремлю, по военным объектам в Москве, чтобы она горела так же, как горела Киев вчера. Вот только так можно остановить эти удары. Вариантов других просто нет. Вопрос, чем бить. Тут пан Романе на фоні останнього обстрілу все більше сюрреалістично комічно виглядає та зустріч президента Трампа з російським диктатором Путіним та та червона доріжка, яку розстеляли перед російським вбивцею. Друзі, що ви про це думаєте, прямо зараз під цим відео залишайте свої думки, позиції, емоції та не забувайте окремим лайком прямо зараз підтримати аналітику Романа Світана, тому що лише так це відео традиційно подається комога більше людей. І пане Романе, абсолютно. Но погоджуємося в тому плані, що бити треба більше, і маємо інформацію про те, що менше ніж за тиждень служба безпеки України уразила 17 російських систем ППО, РЕП та РЛС. 4 ЗРК Тор м 2 панцер С1, С 1 С 300 Бук «Бук-М3» Та цей список можна далі продовжувати. Пане Романе, що тут можете сказати? Загально ваша аналітика наскільки це багато чи мало за менше ніж за тиждень такий список, і як це безпосередньо може повпливати на російське військо, зокрема і протиповітряну оборону? одна из задач спецслужб – это уничтожение РТВ противника, радиотехнических войск противника. Их спецслужбы имеют определенное оборудование для определения непосредственного расположения этих средств радиолокации российской. То есть это и ЗРК локаторы, ну и сами по себе локаторы РТВ радиотехнических войск. То есть это целая система лока локации, то есть глаза практически российское ПВО, и имея у себя такие механизмы определения, естественно, нанести поражение спецслужбам удобнее всего, по крайней мере, исходя из своих возможностей. Чем занимается наша служба безопасности? Большое спасибо от авиатора. Именно так и надо действовать перед нанесением определенных уже авиационных ударов. Они обеспечивают безопасность летчикам, которые будут выходить для нанесения этих ударов. То есть это такой комплексный подход. Это работа и службы безопасности, и также работают по этому же направлению главное управление разведки, наша армейская разведка, которая также вынесла за последние несколько недель достаточно большое количество именно локаторов, то есть сосредоточились на, начале, на начальном этапе так называемого завоевания превосходства в воздухе перед заходом достаточного количества истребителей. По крайней мере, уже у нас и появились локаторы летающие, САБы шведские, которые дадут возможность, ну, как минимум, удлинить механизмы контроля и воздействия по российской авиации, да и по наземным целям, так это точно, по морским тоже, потому что локаторы эти могут и отслеживать надводные цели. Подводные еще пока не научились, а надводные могут. То есть идет подготовка к серьезной атаке, скорее всего, вот, исходя из этих цифр, серьезные атаки по российским тылам. Это может быть авиационная атака, возможно такая, но скорее всего это будет ракетная атака. То есть подготовка идет к проламыванию некоторых маршрутов, но дело в том, что россияне эти маршруты, эти дырки законопачивают через определенное время. Там им надо 5-7 дней иногда для того, чтобы развернуть новые комплексы, перебросив их, допустим, с каких-то тылов Потому окно возможностей небольшое. То есть вот после такого рода цифр, которые мы сейчас только проговорили с вами, где-то есть неделя для того, чтобы нанести серьезное поражение российским телам в лайтовых условиях, закрыв глаза ПВО противника. Потому подождем, я думаю, в течение недели мы будем проговаривать именно такого рода масштабные уже наши ракетные атаки по россиянам. Також, пане Романе, мали ми хорошу новину від е, української розвідки про те, що вони уразили напередодні носії калібрів в Азовському морі, пошкоджено малий ракетний корабель проекту буян М. Пане Романе, з того, що ми можемо говорити публічно, що вам відомо, чи ми могли вразити е, ракетний малий ракетний корабель е, буян М і яка його роль була в Азовському морі? Та наскільки це дійсно е, серйозна втрата для росіян? обменялись ударами, я так понимаю, что россияне у нас повредили наш корабль Симферополь, погиб один моряк, а и наше главное управление разведки ударило по малому ракетному катеру российскому. Для нас очень важно именно поражение или затопление или вывод из строя, по крайней мере, именно ракетоносителей Черноморского флота России они у них несколько десятков этих ракетоносителей иногда они выходят в море и создают достаточно серьезное давление для нас. Если, допустим, идет пуск ракет Калибр, вчера их не было, сегодня могли быть и завтра могут быть, потому что Калибра у россиян сейчас в достаточном количестве, там уже больше сотни, как минимум, произведено, и возможности их технического обслуживания, перезарядки да, да, достаточно высокая, включая кстати, и подводные лодки. В четыре торпедных аппарата подводных лодок, их там три варшавянки у них еще осталось, одну мы поразили, они также могут отстреливать это, запускать эти ракеты с торпедных аппаратов. Потому для нас важно, конечно, любой ракетоноситель либо вывести из строя, лучше, конечно, затопить в Черное море, так как увеличить их количество россияне на данный момент не имеют возможности. Також пан Романе напередодні з'явилося в мережі відео, де в чергові на Росію палають НПЗ, і також маємо відео зараз. його Передивимося, і також напередодні Мадяр опублікував певну цікаву статистику про те, що вже сумарно на 21% схудла протягом двох тижнів, серпня 25 з року нафтоприкачувальна система окупантів. Пан Романе, що тут можете сказати? Що вам відомо про ті останні удари про російським НПЗ і загально як це впливає на російську економіку і відповідно на російську оборонку одна із задач у нас для победи розвалити російську імперію. По-другому ми російську армію не победимо. Ми розвалимо Російську імперію розвалиться государство, а армія це производне государство без государства армії просто не буде, вона також розвалиться. Тому один із механізмів розвалити російську імперію. это уничтожение ее нефтегазовой отрасли, так как в основном экономика российская запитывается на треть, это как минимум с поступлений нефтедолларов. Потому Мадьяр правильно, правильно подает и правильно делает в последнее время, Пошел в основном в силы беспилотных систем, силы спецопераций, хотя с помощью Главного управления разведки службы безопасности выполняют удары по российской нефтянке. За месяц действительно пятая часть российской нефтеперевалки, нефтепереработки остановлена или уничтожена. Так это за месяц пятая часть. До конца года 4 месяца. Ну вот к концу этого года, если никто не остановит, то россия, россияне потеряют всю нефтеперерабатывающую нефтеперевалочную отрасль российской экономики. А это приведет к тому, что за следующий год, а, да, там что-то там, что они там напечатают, то есть запустят печатный станок, но на печатном станке выехать только год может. То есть следующий год это уже год начала конца российской экономики. А через год, то есть 27 -го года, это уже начало развала Российской империи, так как не получающие деньги государственное образование, республики, входящие в Российскую Федерацию, они начнут свободное плавание. Однозначно, как это было в Советском Союзе. Потому что то, что делает МАДИАР, это, если его еще раз повторюсь, не остановят, это приведет к нашей победе. Это вот ключ к победе, это уничтожение НПЗ России. Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику, за вашу позицію. Роман Світан, лютчик, інструктор, полковник запасу українська армії, Традиційно щодня відповідає на наголоніше питання. З вами був Владислав Соловйов, друзі, прямо зараз поставте цьому відео лайк для просування аналітика Романа Світана. Це дуже важливо. Також напишіть, що ви думаєте щодо тих тем, які ми проговорювали, щодо того, як Путін в чергове в лапках показав. Те закінчення війни, яке він бачить в Україні, ваші емоції під цим відео залишайте. Не забувайте конвертувати свої з'їсть в донати тим фондам, яким ви довіряєте. Не забувайте про підписку та побачимось в ефірі на 24-му.